Говорил нерожденный малыш: «Я боюсь приходить в этот мир, столько в нем неприветливых, злых, глаз колючих, усмешек кривых. Я замерзну, я там заблужусь, я промокну под сильным дождем. Но к кому я тихонько прижмусь, с кем побуду, оставшись вдвоем?» Отвечал ему тихо Господь: «Не печалься, малыш, не грусти. Ангел добрый, он будет с тобой, пока будешь мужать, расти. Будет он тебя нежить, качать, наклонять колыбельные петь. Будет крепко к груди прижимать, будет крыльями бережно греть. Первый зуб, первый шаг видит твой, ладошкой слезинки стирать. А в болезни, склонясь над тобой, жар губами со лба убирать. И когда, начиная взрослеть, ты дорогу отыщешь свою, ангел будет во след лишь смотреть, повторяя молитву свою». «Как же ангела имя, скажи, как его мне средь тысяч узнать?» «Это вовсе не важно, малыш, мамой будешь ты ангела звать.